І, власне, ситуацію із купівлею української дочірньої компанії Російського державного Сбербанку Ми будемо обговорювати із гостем нашої студії. Це шеф-редактор порталу Фінансовий клуб, пан Руслан Чорний. Пане Руслане, добрий вечір. Добрий вечір. також з нами на скайп зв'язку знаходиться Григорій Гусельніков, акціонер Норвік Банка. Григорій, добрий вечір. Добрый вечер. Григорий, наверное, давайте начнем с вас. Первый вопрос. Вот уже довольно много за сегодняшний день было и информации о причинах этой покупки и для чего это вам и вашему партнеру. Если можете, расскажите, зачем вы покупаете украинскую дочку Сбербанка? Ну, любой, любой бизнес и любой предприниматель делает что-то для того, чтобы заработать денег. Поэтому ответ на вопрос, зачем он очевиден, для того, чтобы зарабатывать, я, собственно говоря, вижу в этом активе возможность довольно хорошего вхождения в украинский рынок. Считаю, что качественная платформа и довольно большие инвестиции сделаны в этот банк, поэтому купить его сейчас в данной ситуации довольно большая удача. Если посмотреть на банковский рынок Украины, то с него ушли несколько десятков, там, по-моему, 80 или 90 банков. Если посмотреть на топ-20 банков, то 20-й банк по величине это порядка 300 миллионов долларов активы. То есть это довольно маленький банк. И сама по себе банковская система маленькая. Если вы опять же взять посмотреть на топ-20 банков, вы увидите, что там только либо теперь государственные банки, включая национализированный приват, либо иностранные. Каждый из них имеет свои достоинства, свои недостатки, но и с теми, и с другими можно конкурировать. Либо российские госбанки, которые будут выходить. Соответственно, стать одним из них я думаю, что это хорошая перспектива и хорошая возможность входа на рынок. Поэтому в рынок, в принципе, в который мы верим, потому что мы приветствуем европейский выбор Украины, мы приветствуем те вещи, которые, события, которые случились в стране в последнее время. И считаем, что у нее на самом деле есть очень хорошие перспективы для развития. Григорий, если поговорить о репутационных рисках и том имидже, который сейчас есть у Сбербанка, вот можно сказать, что российский банк переходит с одного кармана россиян в другой. Как вы бы могли отреагировать на такой ну, понимаете, можно по-разному смотреть на один и тот же предмет. У меня несколько иная точка зрения. Во-первых, я уже 8 лет живу в Великобритании, являюсь ее гражданином, налоговым резидентом многие годы. Один из субъектов сделки – это Норвик Банк, который мне принадлежит, и которому подходит практически половина банка. Он является европейским банком, который функционирует в зоне евро, да, и под надзором Европейского центрального банка. Меня с Россией мало что связывает. Я там уже больше года... Ну, практически год не был. И довольно редко бывал в последние годы. И, в общем-то, хотел бы выйти из всех своих активов там. Поэтому можно посмотреть по-разному, еще раз говорю, на эту ситуацию. Я не сказал, что российские граждане... Да, соответственно, мы... Я родился, вырос в Сибири. Но, поверьте мне... Ну, у меня жена, например, украинка. да, Поэтому тут, ну, мне кажется, невозможно уже разбираться. Но... Если говорить там, с абсолютно формальной точки зрения, то банк пойдет в контур и в периметр Европейского центрального банка как часть Норвик группы, и, собственно говоря, два других физических лица, которые в сделке участвуют, они также являются гражданами Великобритании. Григорий, скажите, вы представляете, что будет делать с этим банком? Вы сказали о том, что знаете о том, что ушло с украинского рынка 90 банков, и не все из них ушли. Э по одинаковым причинам. Да? Были банки, которые не смогли просто в нынешних реалиях работать. И вы знаете о том, что сейчас более 60% кредитного портфеля Сбербанка России в Украине ⁇ это проблемные кредиты, которые люди просто не возвращают. Вы понимаете вообще, как работать с этим банком и что вы будете с ним делать? Какую бизнес-модель вы выберете? Ну, мы еще должны будем а, завершить due diligence, но, в принципе, ситуация с кредитным портфелем, она нам понятна. А, весь необходимый размер резервов а, в рамках сделки, который нужен по этим кредитам по МСФО, ФРС и по всем последним новым стандартам и требованиям Национального банка Украины мы создадим. А, в том числе, а, думаю, цифра будет измеряться, ну, то есть это будет трехзначная цифра миллионов долларов, которая будет направлена на декапитализацию. Это банка и формирование резервов. Поэтому как расчистить баланс мы понимаем. От себя скажу, что, наверное, цифра 60% плохих кредитов. Ну, это вопрос, что говорить плохие. Она, наверное, все-таки несколько завышена. Но там по многим кредитам, по некоторым кредитам проценты действительно не платятся, но по многим кредитам проценты платятся. Есть нормально адекватные залоги. Вопрос времени, работы, трудоемкости – это все безусловно есть. Но это актив, с которым можно работать. Еще раз, в рамках сделки мы все необходимые резервы для того, чтобы банк э, соблюдал все потенциальные требования и нормы, в рамках сделки мы все эти резервы создадим. Значит, а дальше мы будем работать и развиваться, потому что понятно, что в последние годы возможности развития этого банка, они были ограничены. Мы планируем и довольно прозрачные, э, и во многом иностранный совет директоров, э, да не во многом, а, наверное, весь иностранный, я имею в виду, что западные и международные, для того, чтобы, в общем, однозначно сразу показать независимость этого банка как части финансовой группы «Норвик». Мы планируем и более активную работу с физлицами, с предприятиями, и планируем, собственно, как сохранять действующей клиентские базы, которая по каким-то, по тем или иным, скажем так, причинам работает с ним, так и привлечение новых клиентов, в том числе и физических, и юридических лиц. Я надеюсь, что ответил на ваш вопрос. Я просто не вижу вас, Поэтому если я как-то где-то неполно ответил, вы задавайте уточняющий вопрос, пожалуйста. Если вы знаете, я провожу сейчас рейтинги банка, да, вот как раз сейчас мы собираем базу, собираем информацию. Я отвечаю за свои слова, я вижу, сколько плохих кредитов в портфеле Сбербанка, и это по, по, по каждой группе. И это mm -hmm. не, заниженная, не завышенная информация, никак, ни в коей мере. Есть достаточно большое количество предприятий, бизнесменов, которые не платят Сбербанку России, потому что зачем платить агрессору, мы не будем платить просто не хотят платить. Вы знаете, судебная система в Украине она работает очень плохо, да. И за взятки можно не вернуть долги, но в общем-то это стало неким бизнесом. Как вы будете работать в текущей ситуации? Да вы снимите бренд Сбербанка, да вы повесите Норвик, но вы представляете, с какой с каким пулом проблем вы столкнетесь? Зачем они вам? Значит, еще раз мы понимаем. Я не знаю просто, как вы видите себе кредитный портфель Сбербанка, я знаю его наизусть. Не уверен, что могу раскрывать детали, но поверьте мне, я наизусть знаю там каждого заемщика, в каком он финансовом состоянии находится. Поэтому вопрос того, что относится к категории плохих кредитов, это очень риторический вопрос. Слово плохое, очень субъективное слово. Да? Но, еще раз, мы увеличим. Которых... Это кредиты, у которых просрочка больше 90 дней. По процентам или по телу? По телу. Ну, и по есть это, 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 это клиенты, с которыми э, уже там, год, два там, с многими клиентами, банк просто не имеет связи. Они не выходят на связи, не хотят платить. А, ну, по, я не знаю, если вы про физлиц говорите, то там э, больше половины портфеля зарезервирована, если про юрлиц, то там практически все на связи, и там буквально по пальцам одной руки можно пересчитать э, тех юрлиц, которые просто не кооперативны, скажем, да, которые не общаются с банком по тем или иным причинам. Все остальные на самом деле с банком на связи. Извините, мы, Я мне кажется, понимаю. мы немного зашли очень в технические детали. Если можно немного еще о ваших бизнес-планах. Вот наш гость сказал, что, скорее всего, вы будете под брендом Норвик Банка работать. Это так? Да, да первоначальный план такой. Скажите, пожалуйста. Я, этот... если честно, хотел бы, чтобы в слове, вообще в названии банка было слово Украина. Не знаю, mm -hmm. так сказать, насколько это будет возможно. Но было бы здорово. И то, что есть наверняка законодательное ограничение. Есть Тогда... есть, законодатель... есть еще один вопрос от нашего гостя. Ограничения невозможно это сделать сейчас. Скажите, пожалуйста, насколько нам известно, в кредитном портфеле Сбербанка был кредит материнскому банку от Материнского банка в миллиард долларов. Что с этим кредитом? Вы его возвращать будете? Значит, этот кредит Сбербанк тоже переуступит, по всей видимости. Цифра там не миллиард долларов, там цифра меньше. Значит, часть этого кредита как раз будет списана в резервы для того, чтобы сформировать резервы на адекватную и необходимую по законодательству и под всем требованиям Национального банка Украины величину часть требует, соответственно, направленную на капитализацию, часть останется, значит, долгом новых акционеров, скорее всего, перед старым. Либо будет передан на какое-то третье лицо. Григорий, сейчас вы можете озвучить сумму сделки? Я не могу, к сожалению, этого сказать, потому что в соглашении... То есть я могу какие-то принципы рассказывать, но в соглашении это конфиденциальные пункты, и, соответственно, стороны не имеют права это раскрывать. Но э, это в любом случае э, цифра несколько ниже капитала, но она близка к этому значению. И, по всей видимости, она тоже будет измеряться... Э, наверное, там трехзначное число миллионов долларов. Скажите, пожалуйста, о вашем партнере и о распределении долей между участниками консорциума. Почему именно господин Гуцериев, и, если он называется мажоритарным акционером, сколько перейдет ему, сколько вам? Мы еще будем смотреть конкретно там, распределение долей между физическими лицами. Пока ситуация выглядит так, что Норвик купит себя, наверное, там половину или чуть меньше половины акций, остальные купит, купим мы с Аидом, либо Саид. Я думаю, что мы точно распределение узнаем. Я завтра планирую у вас быть и, и всех посетить, и со всеми переговорить. Ну, вы знаете, что в Национальный банк... Поймем, как это было бы правильно сделать. Знаете, что... В нас... Что касается... Ага. Национальный, спрашив... бан... Национальный банк, для того, чтобы дать вам разрешение на покупку, он проверяет источники происхождения капитала. Вы уверены, что там все чисто? Потому что есть несколько банков, в том числе иностранных, которые не смогли зайти на Украину и не смогли подтвердить источники происхождения капитала. Спасибо. Хороший вопрос. Значит, вы общаетесь с человеком, который раскрывал свои источники капитала, был согласован сначала российским центральным банком потом английским регулятором FSA, у меня здесь регулируемая компания с лицензией, потом европейским центральным банком, а еще когда мы европейский Норвег покупали, там у нее еще была дочка в Армении, так я еще и в Армении согласование прошел. То есть я проходил согласование с четырьмя регуляторами в совершенно разных странах, значит, от Армении до Великобритании. Вот. Требования украинского регулятора, я с ними ознакомился, там ничего чудесного или уникального нет, они, в общем, стандартные, Немножко больше бюрократии, но она так скорее там, чем дальше на восток, тем бюрократии больше. Э, ну, просто это документы и, и все, то есть, но на размер сделки у меня есть и имущество, и декларации, и доходы когда-либо полученные, и с них уплаченные налоги. То есть, э, там члены моей семьи, например, ну только в Российской Федерации, когда я там раньше жил, заплатили там, э, заработали, задекларировали, заплатили налогов там сумму примерно 90 миллионов долларов, да. В Англии мы сделали несколько успешных сделок на рынке недвижимости. Общая сумма продаж активов здесь на рынке недвижимости была порядка, ну так, экспертно, наверное, 40, ну, может быть, 40 с небольшим миллионов фунтов. Поэтому у нас есть источники происхождения, но в части там Норвика, и поэтому мы будем смотреть, как это правильно все подать и правильно именно структурировать, чтобы соответствовать всем требованиям. Но тут будет обмен активами, скорее всего, в этой сделке. Так скажем, Норвик, это его принципиальная позиция, он будет менять российский банк на украинский. Мы, к сожалению или к счастью, не сможем себе позволить иметь банк там и там. Да и откровенно говоря, я там россиян не обижаю, но откровенно говоря, в России не хотим. Поэтому мы будем обмениваться, и частично это будет сделка обмена. Григорий, обмен активами, это вы отдадите Вятка банк? Скорее всего, да. Ну, потому что, понимаете, что после того, как я и так э, проживаю в Лондоне, считаюсь там там полуврагом народа, да, если я проживаю в Лондоне, владею банком в Латвии, я ведь еще что сделал? У нас э, российский банк дочерний по отношению к латышскому, а они, понимаете, со своими вот, вот этими амбициями, это им очень сложно все переживать вот этот феномен. Обычно же наоборот случается. Э, поэтому. У меня и так с ними там проблемы. Ну и в силу просто моей позиции гражданской, общественной и всего прочего, которые я, собственно, не скрываю. И там моих каких-то связей а, с, одни, с определенными людьми в России. Поэтому у нас и так, у нас и так там весело. А, поэтому так сказать, для нас выход и возможность как раз выхода в этой ситуации с российского рынка тоже, в общем, хорошее дело. Поэтому, да, мы выходим с, может быть, более жирного, более сытого рынка на, может быть, рынок, более бедный, но я считаю более перспективный, потому что э, как бы для меня вообще возможность проведения предпринимательской деятельности, она возможна только в условиях свободной рыночной экономики. А когда право собственности, ну это такое, не совсем право собственности в стране, то ну, очень сложно там вести бизнес, согласитесь. Григорий, если можно, последний вопрос, мы немного ограничены во времени. То, что я раньше задавал по поводу вашего партнера, господина а? Гуцериева, почему именно он это каким-то образом помогает вам в политическом контексте? Ну, если вы смотрели э, мою биографию, то вы видели, что я когда-то в 2001 году приходил в Бинбанк, был там первым с президентом, потом президентом, он принадлежит э, отцу Саида, и мы с ними, собственно, работали 8 лет. Расстались и до сих пор продолжаем общаться. Это хороший пример того, как э, я, собственно, вырастил этот банк да, в свое время, как менеджер, как первое лицо. После этого уехал за границу и, собственно, здесь и проживали. Но у нас отношения сохранились, это богатая э, довольно семья. Э, Саид закончил Оксфорд, э, инвестор, работал в Гленкоре, инвестирует в, в разные совершенно компании, является английским гражданином, э, здесь живет, соответственно, ну, мы нашли здесь общий интерес. И в любом случае вот такие сложные сделки, их всегда лучше делать вместе, это и распределение рисков, и распределение обязанностей, и распределение ролей, и, и так далее. То есть, ну, это просто это органично, естественно. Здесь важно, что у нас есть взаимное доверие, и я тоже считаю, что это очень большой фактор, когда приходят э, разные люди с, скажем так с разной судьбой, но которые вместе долго работали, которые друг друга понимают и доверяют в такое большое дело. В нее лучше входить и с профессионализмом, и с брендом, и с теми идеями, которые у нас есть, ну и с, с деньгами, и с какой-то возможностью там и по капиталу, по ликвидности в случае необходимости. Григорий, и вот э, в семье вашего бизнес-партнера какие отношения с российской властью? Знаете, я, честно говоря, не знаю, какие э, у них отношения с российской властью. Мне очень сложно это э, комментировать, но, понимаете, как любой бизнесмен в России, он боится российской власти и, так сказать, является э, субъектом, подчиненным ей в любом случае. Поэтому какие у них там отношения, мне, честно говоря, сказать сложно очень Ну, это, и тогда надо у них спрашивать. Ну Но... надіємося, нам теж э, удасться пообщатися, або ж задати вот вопросы вашим бізнес-партнерам. Григорій, вам дякую за те, що знайшли можливість з нами пообщаться, ответить на вопросы. Нагадаю нашим глядачам э, з нами на скайп зв'язку з Лондона був Григорій Гусельников, э, один із э, мажормажоритарний власне, акціонер э, Латвійського банку Норвікбанка і один із э, двох покупців. Українського, Української дочірні, дочірнього банку Сбербанку України. А ми ж повертаємося до розмови з нашим гостем в студії. Нагадаю, це Руслан Чорний, шеф-редактор порталу Фінансовий клуб. Пане Руслане, от з того всього, що ви щойно мали можливість почути, які ваші прогнози щодо успіху власне цієї транзакції? Чи вона справді. Відбудеться, і якщо відбудеться, чи справді вдасться російським бізнесменам розвивати український банк? Ну як я сказав, що дійсно не час аплодувати і казати, що нарешті доля російського Сбербанку вже вирішена і вже є поки попеції. Він буде працювати надалі, тому що ще не пройдені всі процедури. Погодження цієї угоди в національному банку в антимонопольному комітеті, і не факт, що вони будуть отримані, тому що ми бачили, як декільком дійсно я казав Григорію банкам було просто не дозволено війти в Україну, бо вони не змогли або підтвердити свої капітали, або не змогли нормально розписати бізнес моделі, якою вони будуть працювати. Ну пане Орсана, ви дійсно думаєте, що От власне, ці акціонери, ці бізнесмени вони би оголошували про цю транзакцію, не маючи якогось порозуміння з українською владою, що українська влада дає принципову згоду на цю угоду? Дивіться, насправді я думаю, що не все так просто. Все-таки, Ну, дійсно, переговори йшли давно, не так давно, кілька місяців, але так швидко такі питання не вирішуються. Потрібно було дійсно спілкуватися з Національним банком, представитися, показати про свої доходи вже, ну, що називається, завчасно, для того, щоб не бути таким пшиком, що оголосили про угоду, а вона потім не відбулася. Те, що було зроблено зараз, йому придували, ви пам'ятаєте що? Те, що Айдар заблокував повністю відділення Збірбанку, те, що заклали цеглою вхід і не могли дати співробітникам робити ніякі операції. Це змусило Збірбанк Росії пришвидшити цю угоду і пришвидшити всі ці події, які зараз ми сьогодні чуємо. Але не факт, що в... Все відбудеться настільки гладко. Ну, власне, місяць тому вже появлялася інформація про те, що саме цей латвійський банк, тоді він мав бути місяць. єдиним покупцем. От, місяць тому я дізнавався про те, що вони розірвали цю угоду і не, не цікавилося більше Україною. А тут ми бачимо, нарешті, все-таки угода відбулася. Тобто, я повторююся, те, що відбулося блокування Айдаром, якраз пришвидшило цю угоду. Зрозуміло. Ну, звичайно, що дуже цікаво, власне заяви і цікаві події відбуваються на банківському ринку. Будемо дивитися, як далі будуть розвиватися ця ситуація. Пане Руслана, дякуємо вам за те, що знайшли можливість до нас приєднатися. Нагадаю нашим глядачам з нами в студії був Руслан Чорний, шеф-редактор порталу Фінансовий клуб. Декілька хвилин тому з нами на скайп-зв'язку був Григорій Гусельников. Обговорювали ми сьогоднішню новину. Про купівлю українського збербанку консорціумом іноземних інвесторів.